Если, не дай Бог, мои близкие, кто-нибудь из близких людей, сын, или братья, или кто-нибудь в нарушением закона ко мне попадет, я их посажу. Низамды бұзса, если кимдир біреу мамлекеттік мүлкі қол салса, кимдир біреу елдің бюджеттің қол салса, барын жазаға тартамыз. Ким болып кетсе дағын, ал президенттің жақыны болуы, менің жақыным болуы, же башқа бір мамлекеттік чоң қызмат іштеген адамдар болуы, же министрлер болуы. Бүгін мұна көресіңдер, бүгін бір чоң саясатчыны, кечеле чоң мамлекетте посол болған адамдың менің атымды сатып, 250 мың доллар взятка алып қойған екен. Мен прям сегодня утром дал поручение его арестовать. На него заявление поступило, показания поступило, видео поступило, фотографии поступило, как он получал эти деньги. Поэтому я буду арестовывать. Почему я должен его? Он был в моей партии когда-то. Он со мной вместе в партии ходил. Так? Но я никого шадить не собираюсь. Кто бы то ни был. Если, не дай Бог, мои близкие, кто-нибудь из близких людей, сын, или братья, или кто-нибудь в нарушением закона ко мне попадет, я их посажу. Это мой принцип. Это мой принцип. И это делаю я таким только образом доведу до конца. А кого-то оставить, а кого-то наказывать, и это дело до конца не дойдет. Более того, мы сейчас вводим новый дополнение изменений в Уголовный кодекс по борьбе с криминалитетом и коррупцией, там, где четко указано, там, где четко будет исполняться закон. Теперь, отныне, пока этот закон не приняли, после того, как этот закон примем, сейчас как раз проходит согласование. Так? После принятия этого закона, кто будет коррупционными делами попадаться в правоохранительные органы, те обязательно будет находиться в тюрьме. В обязательном порядке. Как сейчас, например, кто-то там, оплачивая свои штрафы, миллионы, миллиарды, выходит на свободу, не будут. Мы у них и миллиарды отберем, мы их в тюрьму посадим. Так? Это, как сейчас, например, они миллиарды оплачивают, потом штрафом освобождаются, согласно нынешнего законодательства, теперь этого не будет.